уже, а то воняешь. И вы, кстати, тоже. Пока. Какой сегодня замечательный день поиграть в Roblox, и ничто мне не сможет помешать. Пиздец, эта ебаная шестеренка удалила мое тело. Урод одноклеточный. Я в него сейчас плюну, он захлебнется. Все, у меня больше нет настроения играть. Привет. Что-то не так? Да ты скин свой видел-то вообще? Как будто бы кишки и всякие такие органы в мясорубке перекрутили. Оп, и ты вылез. Боже, мне сейчас плохо станет. Ну понятно. А давай дружить. Боже, опять какая-то нищета предлагает мне дружить. Но с другой стороны, мне же играть не с кем. Да это не компания, поэтому, ну ладно, давай. Как тебя зовут? Ну, Туксик. А тебя? Меня Альбубек. Трэш, ну пошли поиграем во что-то. Давай в ММ2. Ок. Туксик и Альбубек очень весело проводили время. Слушай, а что у тебя со скином? Да Роблокс урод удалил мое тело. А я все свои робоксы отдал одной шлендре, которая поиграл 5 минут и вышла. А мама мне донатить не хочет. Ну хочешь, я тебе дам робоксы? Конечно. Ну на, держи 1 000 000. А что так мало? Мне мама секстиллион донатила. Так, иди скин взяй. Бош, ну сразу видно нищета. Спустя 5 минут. Ну теперь я не коровка, а какая-то лобковая мохнатка. Слушай, а ты в каком городе живешь? Ну, в Мухосранске, а что? Ой, я тоже в этом городе живу. Ну, неудивительно, тут все живут. А давай сейчас встретимся. Какой встретимся? Сейчас 2 часа ночи. Я жопу мыть и спать. Ну, мы немножко погуляем. Ну, ладно. Бош, еще и с этой нищетой идти гулять. Что происходит? Я теперь в реальной жизни выгляжу как скин в Роблоксе. О май гарполс, мечты сбываются. Но и у меня, потому что этот тупорылый Роблокс все поудалял. Боже, где эти кишки ползают? А вот и я. Ну что, пошли в одно место прикольное сходим? Ну пошли. Идиотская темнота, нельзя посветлее быть. Ну мы бы еще на кладбище пошли, ну ей-богу. Хе-хе-хе-хе-хе. Так ты что делать собираешься? Ну я тебя буду как бы шпрыхан-шпрыхан. Фу, ты чё, хейс что ли? Ну а что мне делать? Снимать трусы и бегать. Так, ну давай, поворачивайся. Я-то повернусь. Но ты походу не знаешь мою главную артиллерию. Ты чай хочешь? Чай? Ну, я бы не отказался. Ну чая нет, но есть десерт. Думал, у меня нет мозга. Хотя мозга у меня и правда нет. Но с такими силами-то и думать-то не надо, да? Так, все. Я улетаю. Заебали уже. О, это что, Роблокс? Ну вот ты и попался, малыш. Hi, I'll give you as many thousands